Всем большой привет, с вами снова я, Изюбинка, и сегодня я хотела бы с вами немножечко поболтать, совсем чуть-чуть, не знаю, насколько затянется это видео, на две минуты. В общем, я не могу сказать, что это обращение, я не могу сказать, что это новости. Это, скорее всего, будет такая маленькая болтовня. Вот, значит, что хотела вам сказать. То, что скоро мое видео, кстати, да, я снимаю на балконе, я только что отсняла видео про... Как сделать макияж за 5 минут? Не как сделать макияж, а так, макияж за 5 минут, вот. А, значит, он так вот смотрится, Тут я, я в руках терзаю вот это вот зеркальце из-за которое мне дали в подарок, зеркальце-расческа, вот. И да, значит, что хотела вам сказать. То, что скоро мои видео будут выходить очень-очень редко, очень-очень редко, потому что я пойду в школу, и это пятый класс, это все, это пипец очень очень страшно я вообще не представляю как я буду э, учиться в пятом классе мне так не по себе если вы были в пятом классе то напишите мне как вы справились вы боялись или нет потому что мне очень страшно а, ну я конечно почти отличница мне не хватает одной оценки да отличница я можно сказать хорошистка отличная Мужчина, хорошистка я... Ой, да я молодец ну, брат сейчас ходил кушать. Да, значит, вернемся к теме. Так что мне в пятом классе учиться будет очень страшно. И да, кстати, вот это первая тема, вторая тема. Значит. Хотела бы вас спросить, какой фон вам больше нравится. А, нравится тот, на котором я сижу, который сзади меня обои, который я все последние свои видео снимала. Нравится вам ли этот фон? И да, напишите мне в комментариях, какой фон вам больше нравится. Ну, лично мне удобнее, наверное, все же здесь снимать, потому что... Ну, не знаю, если вам нравится тот больше фон, то я обязательно буду снимать на том фоне, когда у меня будет возможность. Вот, ну, возможно, у меня есть почти всегда, так -то... все окей. Вот. И да, поэтому вот так вот. И напишите, снимать ли мне видео про покупки к школе. У меня достаточно много покупок уже к школе, так что да, пишите пишите всякие запросы, это мой брат там, вот, пишите всякие запросы, я их обязательно выполню. А у меня был запрос от моей подруги, Соня Стефанова, если ты меня смотришь, то тебе большой привет. Я только что с тобой, только что с тобой разговаривал по телефону, да. А, вот, так что... Вот так вот пишите запрос. И она написала мне запрос. Сделай видео про своего котенка. Кота. Да, она знает моего кота тимошка где ты в общем его сейчас нету он на кухне наверное обтирается возле моей мамы вот так что да и я наверное не смогу хотя я очень стараюсь я уже наверное раза три минимум минимум пыталась снять с ним это видео он убегает он либо царапается либо я от него ухожу либо он от меня уходит в общем он царапается потому что он хочет играть а мне очень больно. В общем, на таком не очень приличном пальце он меня вот так вот немножечко покорябал. Вот, ну, на самом деле, когда он был чуть поменьше, он корябал меня вовсю. У меня все руки, все ноги были просто в этих царапках. Так что, да, я не знаю, когда я выложу это видео, когда я его сниму. Тем более, его по-любому придется редактировать. Так что, не знаю. Я вам сделаю новости на этом. Вот, так что, да. И хотела вам еще сказать, почему я за место, ну, на базу использую вот этот вот Карандаш. Потому что У меня, не упали. У меня чуть не упали. На базу, почему я использую этот корректор как базу? Потому что он хорошо держит тени неплохо. Вот. И по цвету он не совсем не подходит. Вы представляете? Вот я, я сейчас мазану себя. Я буду. В общем, вам, наверное, плохо видно, но, короче, он, кстати, неплохо маскирует. Да, я им пробовала маскировать всякие прыщики, но не на лице. Вот, допустим, вот вы видите царапку здесь? Может быть, он ее замаскирует. Сейчас мы попробуем растушевать. В общем, он неплохо маскирует, но все же, наверное, такой он не сможет замаскировать. И написано, что он заживляет. В общем, мне сейчас в зеркало видно, что у меня тут такое пятно. В общем, возможно зимой мне он подойдет или где-нибудь осенью. Вот, но сейчас мне он не подходит, поэтому я его делаю как базу. Вот база в принципе, он служит хорошо. В общем, я его так вот наношу на века. Ну, в общем, если вы не смотрели, то посмотрите видео про так макияж за 5 минут. Вот там вот я про него немножечко тоже рассказала. Вот, и вот так вот тушу и наношу сверху тени. В общем, сейчас я, ну, я использовала палетку от Reflame. Сейчас нанесу любой оттенок, у меня тут выпадает вот эта вот штука. Хочу сделать кремовые тени. И да, Напишите, кстати, мне в комментариях внизу, делать ли мне видео, как делать кремовые тени. Вот, допустим, возьму голубые, голубой оттенок из этой поли... из этой палетки, да. Вот. И у меня тут два таких вот выпадающих. В общем, вот такой вот голубой оттенок. Вот он. И, кстати, тут есть рядом с ним мятный. Очень красивый оттенок. Да, кстати, я, я про тебя не забыла. Мятный цвет. Вот, значит... Возьму голубой оттенок и нанесу на вот эту вот базу. Эта база, кстати, достаточно сильно забирает пигмент тени, так что не, не так все ярко смотрится. И вот я нанесу то же самое вот просто рядом. Ну, конечно, тоже пигмент. Вот эти тени, вот эта палетка от Арифлейм, мне не очень понравилась по ее пигментации. Хотя некоторые оттенки, да, нормальные. И напишите, сделали ли мне на нее обзор. В общем, вот это вот с базой. Вот это без базы. Вот это вот вообще вроде так набираешь, да, отлично. А вот на глазах все передается достаточно меньше, чем в жизни. Так что да. И в принципе... Да, это все. И напишите, сделать ли мне видео о хранении своей косметики, сделать ли мне видео про коллекцию моей косметики. Может быть, вы хотите увидеть отдельно, где мои палетки. У меня несколько палеток, видео будет совсем недолгим, ну и, наверное, я в каком-то видео расскажу о палетке, у меня есть Лили Косметикс, она Азраена, ну, конечно, больше, чем это, там намного больше теней, да что же вы выскакиваете постоянно, вот, нужно что-то делать с этим, как у вас туда присоплачить? В общем, ладно. И пишите мне про всякие запросы. Да, я думала, выйдет минуты на 2, на 3 это видео. Но на самом деле она уже Вышло на 7 минут. Уже почти на 8. Так что да, это вроде все, что я хотела вам сказать. Понравилось видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите позитивные комментарии, пишите запросы, пишите про то, что мне сделать видео. Вот. И да, мой брат только что мешал мне снять видео. Да, ну ладно. А, и да, все. Всем пока-пока и удачи.